Весной 2014 года в информационной повестке появилось забытое историческое слово «Новороссия». Его начали активно использовать кремлевские политики, пророссийские активисты и медиа, подавая его как воскрешение исторической справедливости и так называемое восстание русского народа в Донецке и Гуганске. Что на самом деле скрывается за этим термином и как Путин использовал вымышленную Новороссию, чтобы замаскировать захват Донбасса, смотрите далее. На флагах на в Новороссии странный гибрид символов на улицах Донецка-Гуганска, люди в балаклавах без опознавательных знаков, а в эфирах Рус-ТВ репортаж о якобы восстании русского народа. Далее Путин запивает мантру о новороссийских землях, но ну, а апогей мы видим и проживаем сейчас. На самом деле в Кремле подменили истинное понятие Новороссии названием, объясняют историки. Любой який агрессор, поневоливши чужу чужую территорию, намагается выдать ее за свою. І типово для світової історії, коли надають поняття нове своє, там, новий US, там в Австралії, Нова Англія, навіть штат такий є у США, Нью-Йорк той самий, Нью-Йорк. и так и иное. Ну, Российская империя тут не винят. Термин «Новороссия» или «Новая Россия» впервые появился в конце 18 века, после завоевания османских территорий Российской империи при Екатерине II. В них входили земли между Днепром и Дунаем, включая территории современной Одесской, Херсонской, Николаевской, части Запорожской, Днепропетровской и Донецкой областей. И вплоть до предков Казия, и так далее, и э, утратил свою самостоятельность Крым, Крымская хан, э, которая была аннексирована, и у России, у э, Московского или Петербургского государства, Российской империи появилась новая большая территория, которую надо было как-то назвать. Екатерина вторая, которая была немка и очень образованная женщина, она вела диалоги с ведущими европейскими интеллектуалами, что, в принципе, для Европы создавала, сейчас бы сказали, информационно-психологическую спецоперацию. Показать Россию как цивилизованное общество. В Сибирь, как ни странно, никто не называл новой Россией. А вот европейские территории, захваченные Российской империей у османов, Екатерина назвала по аналогии с колониальными империями западных держав. Новороссии. Но в российской историографии того времени речь шла о колонизации и ассимиляции этих земель, а не о каком-то отдельном этническом или культурном образовании. Наоборот, территории, которые Екатерина завоевала на юге, зачистили от местного населения, потомков Чингисхана и упразднили крымско-татарскую государственность. А объяснили свои действия уже знакомым пропагандистским тезисом – освобождением исконно русских территорий. Хотя они таковыми не являлись. Крымско-татарское ханство и орды политически освободили осваивали эти территории с конца 15 века, а генетически еще раньше. Позднее территории современной Луганской и Донецкой областей в том числе принадлежали войску Запорожскому низовому. И ни слова про Новороссию в официальных документах. Московские документы подрезают под корень всю, всю концепцию. Потому что мы имеем царскую грамоту от 1676 года про то, где черным по белому цари Иван Петро и царица София писали, От що кордон війська Запорозького от, сягає берегів Чорного моря. Аж до Гирла Дніпра і Чорного моря. Оце земля е, війська Запорозького, 1686 рік. Царська грамота. Де ж тоді місце для Новоросії? 18 століття беремо. Сенатський указ 1746 року, який провів офіційно. В межах Російської імперії кордон між військом запорозьким незовим і донськими козаками, військом донським, кордон проведено було по кальміусу. Тобто, ті терени, які визнала Московія складовою українського простору, знімають будь-які питання стосовно абсолютної штучності. концепции Новороссии. Сама же Москва визнавала эти украинскими. После захвата этих территорий в ходе русско-турецких войн при большой помощи запорожских казаков Российская империя начала активное заселение так называемой Новороссии. В 19 веку здесь жили преимущественно украинцы, но их тогда называли малороссами. Переселялись в Молдаване, болгары, сербы, немцы-колонисты и евреи, и греки, и русские в меньшем количестве. В основном это были чиновники и военные. Если мы берем этот Основную часть населения на территории современной Украины в Белоруссии составляли люди, говорящие на малороссийском на речи, то есть на украинском языке. И вот на этом эксперимент закончился, потому что началась революция в России 1917 года. Гражданская общероссийская, украинская революция, украинское движение. Началась советская власть, и Советский Союз. Современное возрождение Новороссии – это политический проект, инициированный Кремлем после начала агрессии против Украины в 2014 году. Владимир Путин в своих речах часто апеллирует к историческим землям России, утверждает, что Украина якобы несправедливо получила эти территории от Ленина или большевиков. Такая трактовка – это сознательное искажение фактов. Справді Ленін був тим, хто оголосив тоді ще з Пітера, чи потім з Москви, війну Україні, та ту війну, яка фактично і сьогодні продовжується, війну, яку вів комуністичний тоталітарний режим на знищенні української ідентичності, застосовуючи і, і червоний терор, і депортації, і репресії, і, і голоди, і злочин геноциду голодомору. Це все знову ж таки та політика, яка була розпочата Леніна. письца захопления захоплення більшовиками влади в российской империи. И вот всю политику сегодня не снова же так и продолжает Путин методе кого есть снижение украинской идентичности украины как державы. Путин игнорирует, что украинская государственность формировалась в том числе и на землях Донецкой и Луганской області задолго до советской эпохи и Ленина еще со времен казацкой державы Богдана Хмельницкого и автономной Гетманщины. Российский диктатор также опускает, что советская политика зачастую проводила принудительную русификацию, а не развивала якобы исконно русские земли. Ведь так называемая Новороссия к 19 веку простиралась от современной Молдовы до Ставропольского края. Никаких четких границ в Новороссии не было. Ее натягивали, грубо говоря, как сову на глобус, как удобное название, чтобы это, например, там не называлось Южной Украиной, или там Восточной Украиной, или там не называлось Молдавией, или Бесрабией, или еще чем-то. То есть это имперский термин, который за время своего существования прошел несколько этапов географических распространений и смыслов. И в 2014 году, когда началась российская агрессия, он был переиздан в новом понимании. Кремль превратил термин «Новороссия» в инструмент идеологического реванша и с его помощью оправдал начало оккупации украинских территорий в 2014 году. После аннексии Крыма Россия начала вооруженную операцию на Донбассе. Под видом народного восстания на деле шла операция российских спецслужб и военных, а прикрывали их местные коллаборанты, чтобы люди без сомнения поверили в идею Новороссии. Найбільша беда Украины полягала в том, что за весь период независимости Київ не працював ніяк, не те, що системно, а ніяк на сході України на Донбасі інформаційно, ідеологічно це все було віддано на відкуп або місцевим читайте, Москви. і населення Донбасу усі роки незалежності продовжувало варитися у тому соку російської імперської пропаганди. Тільки тепер вже не радянського розливу, а припечено сучасними технологіями. І тому, власне, було сформовано от таке уявлення: там, що Донбас порожняк не жене, що Донбас годує Україну, що Донбас це щось особливе в складі України. Все це навіювалося із покоління в покоління. і Путін просто натиснув на цю клавішу. От в інших регіонах було інакше. Именно тогда на митингах в Донецке и Луганске начали появляться флаги Новороссии. Красное полотно с синим Андреевским крестом, напоминающим флаг Конфедерации США времен Гражданской войны. Этот флаг стал символом сепаратистских движений, использовался для обозначения территорий, контролируемых боевиками. На самом же деле этот флаг не имеет никакой исторической связи с Донбассом, как и Новороссия, но символически служил альтернативой украинскому государственному символу была создана идея Новороссии, которая территориально никогда с историческими, даже царскими Новороссиями не совпадала. То есть отделили просто электорат там, партия регионов, где за нее голосовали, там, где было русскоязычное население, не понял, что у населения главное это не язык, это идентичность и патриотизм, и убеждение. И выделили искусственно просто юго-восточную часть Украины, назвали ее новороссии и пытались создать путем переворотов и военного вмешательства в Харькове, в Луганске, в Донецке, в Одессе. Создание так называемых ДНР и ЛНР проходило по хорошо отработанному кремлевскому сценарию. Боевики захватывали административные здания, брали под контроль СМИ и пропагандировали идеи русского мира. Почему с Путин пишет на Донбасс? А не на Сумщину чи Чернігівщину, де до Києва 300 кілометрів. Армія розвалена була скрізь і так далі. І я давав відповідь усім. Багато хто не вірив, що він не пішов тільки тому, що розумів, що в нього земля під ногами горітиме, і йому не вдасться нав'язати населенню свою оту ідеологію, і люди захищатимуться, люди чинитимуть опір. Багато хто мені не вірив. І був посоролений у 22-му році, коли так і сталося. Як він пішов на Сумщину, він пішов на Чернігівщину, от тут від масовий спротив. На Донбассе в 2014 году тоже были проукраинские митинги, но они уже не способны были погасить очаг. Всех несогласных бросали в тюрьмы и подвергали пыткам, а в российских СМИ все это подавали как внутренний конфликт, а не внешнюю агрессию. Таким образом, Новороссия стала символом российской гибридной войны. Ее флагами прикрывали наемников, поставки оружия и разрушения украинского суверенитета. Мы можем пригадать, какая, какие дискуссии, какие протестуяния, І конфлікт спричинила свій час ініціатива донецької молоді щодо присвоєння Донецькому університету імені Василя Стуса, і як проти цієї ініціативи накинулись і місцеві еліти, і їхні російські куратори. Тобто, і в принципі, ось така фактично замовчення, дискредитація української історії, пересмікування фактів щодо російських дій на тій території, і привела до того, що пропаганда взяла собі на щит на прапор ідею новоросії. Роспропаганда іспользувала історичний термін Новоросія і символіку як інструмент оправдання своєго воєнного вмішательства в діла України під прикриттям ідеї освобождення рускоязичного населення происходило, Фактична окупація частини української території падегіда імперіаліста диктатора Путіна. Він пішов тільки туди і почав з того, де створена ідеологічна підґрунтя. Бо спершу голови, а потім зброя. Все починається. От виграється програється в голові, а потім уже на полі бою. Тому немає. Важливішого задания ныне для Украины – как выиграть информационную війну. Выиграем інформаційну війну, виграємо выиграем гарячу горячую войну. Генштаб Украины отрицает, что российские военные взяли под контроль село Добропольє в Запорожской области. Мы говорим, что все идет по плану. извини. Так, у нас такого плана не было. По версии украинского командования в населенный пункт действительно заходила российская ДРГ, но ее ликвидировали, а само село остается под контролем ВСУ. В подтверждении украинская сторона опубликовала видео, где бойцы поднимают флаг в центре Доброполья.